Шановні друзі, зустрічаємо! У нас в гостях художній керівник та диригент Кіровоградського муніципального камерного гору Юрій Васильович Любович. Шановний Юрій Васильович, радий вас бачити у нашій програмі. За нашою традицією, впродовж однієї хвилини, гість може розповісти про себе все, що вважає за потрібне. Если вы готовы это сделать, ласка. А себе? Да, про себя. Э, ну В связи с тем, что мне 72 года, то мне не хватит одной минуты, поэтому я отказываюсь от этой минуты и перейдем сразу к делу. Любович Юрий Васильевич. О судьбе. Воспеть мою судьбу было некому. Что ж, пришлось самому стать своим собственным хором чем следует заниматься, заниматься следует лишь тем, в чем можешь достичь совершенства. Чего больше всего не люблю? Лжи. Ложь сегодня преподносится мастерски, и в этом большая опасность для общества. Человека не сумели заразить правдой. Жизненная кредо. Давно исповедую афоризм Тристана Бернара и Лоренса Питера. Опыт отнюдь не мешает нам повторить прежнюю глупость, но мешает получить от нее прежнее удовольствие. Мое отношение к системе? Для меня понятие «система» равнозначно трюку. Говоря словами Иосифа Бродского, человек, выросший в агрессивно-одноцветном обществе, должен ради сохранения духовного здоровья выработать альтернативы иерархии ценностей, предложенной ему системой. Кто я? Я есть то, что я есть. Вот и все. Вот же питание. Здравствуйте, меня зовут Станислава. У меня к вам такой вопрос. Хорошо ли вы пели в детстве? Дело в том, что в детстве я вообще не пел. Вот тут и начинается биография, в которую я должен поместить, вот был в одну минуту. Дело в том, что я родился в семье учительницы мамы и папа инженер. Поэтому никакой особой музыки, а тем более, если учитывать того, что я где-то родился тогда, когда оккупирован город Кировоград, и естественно никакой музыки в погребе, где мама меня рожала, не было, и роддома не было, то понятно, что мое детство начиналось без музыки, а с оккупированным Кировоградом и со всеми последствиями войны, которые пришлось пережить потом. И, собственно говоря, были какие-то такие жалкие попытки, когда я пришел во дворец пионеров и предложил свою услугу как певца. От них отказались вначале, а потом я прошел там со своим дедушкой в баню и на обратной дороге опять зашел. И меня уже приняли. Там во дворце пионеров в этом вокальном кружке я побыл, ну, если может 10 дней, может месяц, я не помню. И на этом прекратилось. И вся моя деятельность дальнейшая была направлена абсолютно на другое. Так как я закончил школу с золотой медалью, все мои устремления были поступить в кораблестроительный институт, что абсолютно ничего не, пред... не предполагало то, что я буду связан с музыкой, с дирижированием, вообще с хором на протяжении всей своей оставшейся жизни. Добрый день, меня зовут Анастасия. Вы можете мне, пожалуйста, сказать, какой у вас был характер в детстве? Характер? Вот мама написала буквально уже, когда уходила из этого мира, она написала маленькие воспоминания, причем такие лирические, которые я без комка в горле до сих пор читать не могу. Я их прочитываю часто. И вот она говорила, что... Вот я был таким, который, подойдя к небольшой там канавке, боялся перепрыгнуть ее. Поэтому, понимаете, мама не предполагала, что все мои холерические и сангвинистические наклонности перерастут в бойца. Потому что дирижер не боец, это не дирижер. Вы прекрасно понимаете. Ну, во-вторых... В конечном счете, понимаете, жизнь кого-то разлагает, кого-то закаляет, кого-то вообще не, не берет во внимание. Поэтому мне пришлось для того, чтобы так дополнить биографию, вот я попросил вашего ведущего, чтобы представил меня как дирижера и художественного руководителя муниципального камерного хора. А руковожу я им 35 лет. Вот в этом году исполнилось 35 лет. То есть из вас, окружающих, никого не было тогда, когда начинался этот хор. Но за это время, помимо еще до хора, я успел быть 5 лет заучим музыкального училища и 25 лет, четверть столетия, директором музыкального училища. Но я считаю, что это были даром потраченные годы. Потому что вы, в принципе, абсолютно хорошо знаете, до какой степени у нас доведено на сегодняшний день образование, как оно выглядит, и вы во многих случаях знаете результаты этого образования. То есть идет, на мой взгляд, полная деградация того, что было построено еще в Советском Союзе. И я не потому, что сторонник Советского Союза, но я понимаю другое, что когда прошла революция, понимаете, многие вот те учителя высокого класса, которые воспитывали целую плеяду великолепного поколения, они или эмигрировали, или же были посажены в тюрьмы, а кто был потише, они, в принципе, остались как-то при школах. И старались нам, ну я уже, наверное, был второй волной, а я имею в виду моим родителям, привитие начала, Действительно, которая в педагогика была сильна. А потом эти уходили со сцены, умирали, уезжали, уходили на пенсию. Вот. Появлялось новое, но еще воспитанное поколение на, вот этими учителями. А потом все исчезло. И на сегодняшний день вы знаете, как вы относитесь к Шоле. Если бы на сегодняшний день каждый из вас был честный, телевидение может быть показать, кто сказал бы на сегодняшний день честно, скажите, хотите ли вы быть в школе? Очень. Честно, поднимите руки, кто не хочет особо. Есть смелые? Вот спасибо, потому что это правда полнейшая. Это правда полнейшая, то есть вы до некоторой степени преодолеваете себя и понимаете, что там происходит время препровождения какие-то знания, какие-то... Вы знаете, в конечном счете такого может быть писателя Корнея Чуковского, который абсолютно, будучи почти безграмотным, и где-то подрабатывая там трубочистом на крышах, крыши красил, он пошел на базар и хотел купить какую-то алгебру или что-то такое. И вдруг не было этой алгебры, и он увидел книгу, совершенно непонятным шрифтом написанную. Я имею в виду нашим алфавитом, нашим языком. И он приобрел эту книгу. Оказалось, что это книга английская какая-то. Ну, очевидно, такая, довольно детская. И он сам путем каким-то начал узнавать. А что такое "дог" там или еще какое-то слово, да? Вот залезет на крышу. И потом, кстати, читал уже подлинники Шекспира на английском языке и сказал замечательную фразу. Только те знания прочны и сильны, которые вы добыли сами, побуждаемые собственным опытом. Поднимите честно, абсолютно руки, кто знает муниципальный хор и кто хоть раз его слышал. Раз, два, три, четыре. Вот четыре человека. Можете себе представить, что я имею в обладании. Но я должен вам сказать, возможно, вы многое бы слышали и многое бы знали, если бы наше образование даже в городе делало в этом направлении шаг. Потому что, будучи неоднократно, э, как бы, как это называется, доверенной особой кандидатов в мэры нашего города, я у Никулина был и у Пузакова, я буквально выступил во всех школах нашего города. И разговаривая с учителями и разговаривая с директорами ваших школ, я говорил, пожалуйста, приглашайте, мы придем. Это все бесплатно. Они говорили, конечно, вот только выборы закончатся. Закончились одни выборы, никто не пригласил. Закончились три, никто не приглашает. Инертны все директора. Я их не знаю, поэтому вот такое, это, кстати, не, ну не обвинение, а что ли вывод свой частный вывод, который абсолютно не требует каких-то доказательств. То же самое делает наше образование. Группа, чтобы вы на всякий случай знали, я отношусь абсолютно равнодушно. Я их просто не слушаю, понимаете? Поэтому ничего не могу вам сказать. Я знаю, что это. Сфера бизнеса, а не искусство. Это полностью сфера бизнеса. И обратите внимание на сегодняшний день, как показали, вы слышите там, как э, я иногда попадаю на эту передачу, как например, голосы Украины. Ну что-то в этом роде. Слышите? Вы видели, какие талантливые люди есть? Вы видели? Но запомните, они появятся тогда, когда уйдут со сцены с палочкой, Могилевские, Пономаревы, потому что их туда никто не пустит, потому что это сфера бизнеса, и не надо делиться этим. А там в России свои, Леонтьев наш, так сказать, да там все наши. Никто никого, жестокий мир. Понимаете, почему я, так сказать, хором занимаюсь, для вашего сведения, на секундочку, чтобы вы знали, что хор, который вы не знаете, на сегодняшний день знает вся Европа. Я лауреат девяти международных конкурсов. Дважды в Финляндии, в Германии, в Латвии, в Чехии, в Польше неоднократно. Ну, а на Украине то и подавно. Причем это не просто, знаете, вот такие лауреатские поездки. Потому что то, что у нас на сегодняшний день уничтожается хоровое пение как таковое, это большая трагедия народа потому что, чтобы вы могли какой-то срез сделать и вот понять вот эту трагедию, я вам могу элементарные вещи принести, привести в пример. В Великобритании эти огромнейшие залы, которые собирают пять и более тысяч как бы слушателей и зрителей и кого угодно, например, программирует, что сегодня или там через месяц будет исполняться оратория Гайдна «Времена года». Приходят слушатели, как бы слушатели, а в холле в огромном, вот перед тем, как зайти в зал, лежат пачки нот. Вот здесь лежат для теноров, вот здесь для альтов, вот здесь для сопрано и здесь для басов. И каждый знает свой голос. И каждый берет ту партию, которую он знает. А потом приходит и приглашается только симфонический оркестр и дирижер. И вот они играют, а пять тысяч поет гайдновскую партитуру. Вот это уровень, это показание культуры народа. А на сегодняшний день у нас нету, например, даже в Киеве нормального, потому что это не то, что не зала, это Крамола, вот этот дворец Украины, это, это уродище, понимаете, на котором может только Поплавский выступать, понимаете, и собирать эти массы. И мало того, я не знаю, как с вами поступает, но вы, я, например, у меня, как у директора музыкального училища с 25-летним стажем, у меня же много учащихся училось, учится и в консерваториях, и в, у того же Поплавского. И рассказывают, что когда вот эти шоу в Украине проводятся, их сгоняют на эти шоу. И там, в принципе, если ты не ржешь, не аплодируешь, не скалишь зубы, не аплодируешь, то ты можешь еще и не получить стипендию. Поэтому все это делается наносное. А в это время Поплавский зарабатывает деньги для того, чтобы свои вареники продавать на дороге. Довольно дорогие. Добрый день, меня зовут Сергей, и я хочу вам задать такой вопрос. Вы только что сказали, что годы преподавания и годы, когда вы занимали пост директором училища, вы считаете потерянными, просто потерянными. Что вам мешало изменить это время, изменить систему преподавания хотя бы у себя в, в зале? Именно попыткой помешало. Если подробнее, то я вам просто скажу: что каждый человек, когда вот, ну вот я делаю хоровой коллектив. Вот он есть, вот его показатели, вот он выступает. Между прочим, все дипломы мои ⁇ это первые золотые печати, золотые награды. Я вижу результат. Я пою музыку, я пою музыку очень серьезную и так себе. Я пою от Баха и пою до джаза. Хор этот владеет всем, что только может владеть хоровой коллектив. Там поют, в принципе, профессионалы, но зачастую приходят люди, такие же молодые, как вы, хотя бы с музыкальным образованием школы. Если человек чувствует, что у него голос, вы понимаете, как вот одна журналистка, мне понравилось, как она написала. Она написала так, в хор Любовича может прийти каждый, а остается там, кто исповедует его хоровую религию. Вот. А вот ставший директором, мне показалось, что я сумею что-то из изменить в образовании. Понимаете? Мало того, я как бы воспитывал коллектив. А теперь, когда я уже не директор, я когда смотрю на коллектив и думаю, а где же результаты моего труда? Я их не вижу. Причем. Не думай... Извиняюсь, что перебью. Вы да. не думаете, что если бы вы продолжали свою работу, то результаты бы были? Дело в том, что понимаете, в чем вся суть. Это не сегодня, это не сегодня сказано. Еще в прошлом веке у товарища Розанова, если хотите, почитайте, есть книга, которая издана и у нас, называется «Сумерки просвещения». И учебные заведения. Я, вы знаете, когда стал директором, я отменил все, что там существовало. Взаимопосещение преподавателей, изучение политической литературы. Я все. Я оставил преподавателя для того, чтобы он преподавал и давал какие-то вещи. И на какой-то период мне удавалось. То есть, ну, другими словами, когда присылались комиссии для того, чтобы проверить наше училище, я потом изучал, а кто эти люди. И оказывается, эти люди были уже проверены, причем в самых училищах, которых разбили в пух и прах. Не из передовых брали училищ, а из тех обиженных. И они поэтому над моими педагогами издевались точно так же, как издевались над ними. Для того, чтобы каким-то образом унизить наше учебное заведение и хотя бы на одну ступеньку подняться то, чего они заслужили. Вот, собственно говоря, это продолжается по сегодняшний день. И на сегодняшний день абсолютно исчезло. Но можете далеко не надо ходить. У нас в училище зауч преподаватель языка, то есть гуманитарным образованием. Профсоюзы – это физкультурники, преподаватель по воспитанию, преподаватель украинского языка. Сами музыканты никого не воспитывают они отстранены от этой деятельности. Ну, может быть, так удобнее. Но я вам еще должен сказать, мое, мое отношение к педагогическому труду и вообще то, что я прожил, и как я, так сказать, теперь рассматриваю. Мы рождены с вопросом «почему?». А почему луна днем видна? А почему снег вот такой белый? А почему, почему? И как поступает родитель, когда он впервые, кроме «мама, папа, аа. -а, и вдруг он говорит, мама, а почему? Что ему говорят, когда прошло два года? Он говорит, да, отстаньте со своими вопросами. Все, вот это первое убиение вашего ребенка. Ваш ребенок берет, как только взял карандаш в руку, он начинает колякать, и мало того, его фантазия доводит до того, что он говорит мама, это мальчик, а там ничего нету. Ну, такое, знаете, да? Мама говорит, боже мой, сыночек, умница какая, молодец. Ему в первом классе говорит, что это ты накалякал? И вот этим вопросом накалякал, и что это ты там это самое, портишь бумагу, переводишь. Вот этим вопросом убиты многие Репины, Крамские, Шишкины, это в то время, и настоящие художники. Все эти люди знаменитые бросили школу в свое время, не захотели в нее ходить. Почему? Потому что вот этот социальный институт знания, он ничего не дает. Социальный, понимаете, вот я еще понимаю социальный магазин, который для, для открыли для неимущих. Понимаете? Да, ну, один приходит, потому что у него мало денег, а второй приходит и покупает и несет на базар сахар и продает на 20 копеек дороже. Может он тоже прав, ему не за что выпить, например. Если ему первому не за что поесть, то второму не за что выпить. И так далее, эта цепочка длинная. Вот там социальное, я понимаю. Но вот когда социальные институты не дают возможности развития, вот это беда. И вы, поэтому и возникает. Скажите, пожалуйста, а много ли на сегодняшний день тестов другого абсолютно рода? А какого вы преподавателя, анонимные я имею в виду, какого вы преподавателя обожаете и какого ненавидите? И что вы откровенно написали это в своем тесте. А если допишите плохого, человека, который, так сказать, недовольный вы и большинство, и большинство голосов, а он еще, не дай бог, друг директора школы. Ну, что ж тогда? Тогда катастрофа, тогда эти данные не обнародываются. Понимаете, и у нас такого вообще нету. Отношения, почему? Потому что есть преподаватели, знаете, я в свое время, очень давно, был такой журнальчик, это я еще был, наверное, там, 19-летним пацаном, и там был Великобритания издавался. Вот Америка, но Америку достать невозможно. А Великобритания там в количестве двух-трех экземпляров появлялась в каком-нибудь киоске. И вот там интересная деталь была. И я до сих пор помню абсолютно буквально. Школа Саммерхилл. Саммерхилл это был старичок, которому было почти уже 80 лет. Который сделал свою собственную школу. И нанимал сам преподавателей, а не горано направляла или кого-то по распределению из института. Набирал. Что было позволено ученикам? Все. Лежать на уроке, не присутствовать на уроке, играть в футбол, в баскетбол, ковыряться в носу и все угодно. И он наблюдал. Смотришь биология, Все ученики на баскетбольной площадке. Учитель с какими-то двумя такими прилежными сидит, да, он вызывал, сказал, спасибо, вам до свидания. И брал другого, а другой вдруг брал, и вот эти все массы собирал, и они шли оттуда. И никто не хотел лежать, никто не, не стоять, о, вот ты мне подходишь, вот ты и будешь. И там в государстве начался этот вопрос обсуждаться, и многие родители очень опасались, что такие дети не получат достойного образования. А потом в эту школу попасть невозможно было. Но и учтите, я не только потому хотел вам сказать, что я это в 19 лет познал, а я хочу сказать, что в Великобритании, это же я прочитал в 19 лет, а мне было в 19 лет, прибавьте, 41 год рождения, какой это год? 60 в 60-м году в Великобритании это уже было. И потрясающе наизусть помню сноску, которую сказал этот мудрец 80-летний. «Освободите психику ребенка, а интеллект позаботится сам о себе». Вот и все. Оплески, будь ласка. Ну что ж, равно мне, друзья. У нас в гостях був художній керівник та диригент Кіровоградського муніципального камерного хору Юрій Васильович Любович. Да. Дякую вам Ой. за розмову. Юрій Васильовичу, як вам сподобалася сьогоднішня наша розмова? Знаєте, мені завжди цікаво працювати з дітьми. Ну, в принципі, я думаю, що і для вас було б хорошо, если б. знаете, какая-то обратная связь была. Не подумаю над, над этим. Если мы еще раз вас запросим, вы придете до нас? Я всегда рад беседовать с молодежью. И вы знаете, ну, если я, так сказать, например, увижу из сегодня присутствующих, что кто-то пришел на концерт и сказал, вы помните, я был на программе, когда вы спрашивали, если вдруг он впервые пришел в филармонию и из тысячи человек, находящихся там, стал моим почитателем, значит, я считаю, победа. Хотя, в принципе, я буду петь как для тысячной аудитории, так и для двух человек с той же энергией и с таким же удовольствием. Потому что с удовольствием буду с вами сотрудничать, если вам, конечно, интересно. Нам завжди вас интересно бачити на наших экранах. Ну что ж, тоді до встречи на канале Кировоград. Спасибо.